мастерская каминов Огден. И сегодня мы находимся на объекте, где установлен замечательный печь-камин от компании ABX Artix 8 поворотный. Облицовка выполнена из камня цвета мока-крем. А дымоходная система от наших партнеров, сервисным и учебным центром которых мы являемся, компания Шидель. Цель нашего визита на объект – это замена одного из элементов футировки. Треснула задняя стенка. Возможная причина – футировка набрала влагу при хранении либо при транспортировке. После чего произошел перепад температур, и мы получили такой неприятный результат. Но производители данных печей всегда идут навстречу и предоставили нам элемент по гарантии на замену. Замена произошла успешно, и теперь заказчик может наслаждаться теплотой и красотой камина в уютные зимние вечера. А если вы еще не приобрели камин, то это можно сделать в мастерской каминов Огден. Находимся в Домодедово, село Никитское, 95Б. Хотелось бы напомнить, что мы устанавливали данный печь-камин зимой, это был февраль месяц, и первое, с чем нам пришлось столкнуться, это занос всех инструментов и самой топки в помещение. Мы устелили клювным материалом пол и мебель возле места проведения наших работ, после чего мы возвели огнеупорную стену на скользирующем каркасе из плит суперизол, изолировали перекрытие этим же материалом. После мы подняли дымоход, конечно же нам пришлось выйти на кровлю. Кровля была не подготовленная, то есть нам нужно было подготовить страховочное оборудование, почистить крышу от снега. Монтаж занял один рабочий день, 8 часов вечера, заказчик любовался красотой камина.